Я, наверное, отметил бы э, тот момент, когда в марте месяца, в конце марта месяца в городе Чернихи выпал снег, и выпало его просто очень большое количество. Хотелось бы, чтобы в этом году депутаты городского совета значит, заложили в бюджет или внесли изменения в бюджет 2013 года на приобретение специальной техники для наших коммунальных предприятий для очистки снега. Не только внутри домовых территорий, но, скажем так, в парке, скверы и те места, которые обычно посещаются жителями Чернигова. Ну и немаловажным вопросом является сейчас, это будет таять снег. Сейчас мы будем наблюдать увеличение температуры, будет вода подниматься и в Десне, и в тех местах, которые у нас в городе Чернигове находятся в низинах. Я хотел бы обратиться к жителям Лисковицы, Кордовки, Подусовки. Звоните, звоните и сообщайте мне о тех проблемах, которые у вас есть. Особенно меня волнует вопрос, это одинокие люди, пенсионеры, те, которым нужна помощь. Значит, мой телефон 972-985. Я всегда э, готов вас вышло, выслушать и чем могу, помогу. Телефон, еще раз повторяю, 972-985.